Александр Владимирович, сегодня годовщина отвода из Славянского войска. По прошествии года считаете ли вы тот шаг правильным, неправильным? Может быть, можно было сделать что-то иначе? Вы знаете, ну тяжело, конечно, судить. В любом случае судить тяжело. Почему? Потому что война это ну, всегда масса причин. И какие-либо решения, которые принимает один из командиров, ну, на самом деле на его совести находится. Мое личное мнение следующее. Я с первого дня, как стал главой государства, говорил одну вещь, что я не делю территорию Донецкой Народной Республики как на оккупированную или как на нашу подконтрольную. Для меня она вся территория, это вся Донецкая Народная Республика. В, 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 во всех границах административных бывших границ Донецкой области. Поэтому год назад прошло татарическое, наверное, произошло событие, которое привело наверное, к ну, мы, ну, так, вот, мы за один день потеряли Славянск, Краматорск, Константинов, Артемовск. Под угрозой сразу же оказалась группировка войск в Карловке. Через 34 дня мы потеряли Дебальцево и Углеворск. Это было сделано буквально там в течение недели. Поэтому все, что происходило после, то количество жертв, которые мы понесли, освобождая эти города... Это, это, были последствия выхода подразделения одного из известных полевых командиров из Славянска. Об этом прекрасно знает его подчиненные, а самое главное, об этом знает уже он. Поэтому любое отрицание, что остальная территория не оккупирована, она является не нашей, считаю предательством личным, предательством всех военных, всех военнослужащих, мы... Стоим только на одну, что вся территория, и Славянск, и Краматорск, и Красноармейск, и Константиновка и все остальные и Мариуполь это все города нашей Донецкой Народной Республики. Хотел бы обратиться к тем жителям, которые проживают на этой территории, что рано или поздно мы будем вместе это даже не обсуждается, это говорю, с полной уверенностью, рано или поздно мы будем вместе. И все каратели, все наемники, которые сейчас убивают наших мирных граждан, насилуют наших женщин, грабят наши дома, рано или поздно принесут ответ. Они будут приведены к ответу, где бы они ни находились, и в Полтаве, и в Суме, и во Львове, и в Киеве. Никто никуда, никуда не избежит и не спрячется.